Всем здравствуйте, ребята! Хочу вам рассказать, как можно убрать вот этот стук юбки поршня. Это мне посоветовал мой родной брат. У него это получилось. Этот звук он убрал на своем машине Lada Vesta, на Приоре. У моих друзей тоже убрали. И вот, как убрали. Покупаем 2 литра масла Татачи 5/40. И туда добавляем 1 литр масла Зик 10/40. И сюда заливаем. Масло Татачи, она жидкая, она проникает в маленькие щели. Зик, она густая, 10/40. И они как бы, в общем, создают такую плотность. И вот этот звук юбки поршня, она исчезает где-то на 85-90%. И мотор работает красиво. Не так, как сейчас. Видите? Слышите, вот сейчас как он бьет. Ребята, пробуйте. Если получится, обязательно пишите в комментариях. Мне будет очень приятно. Ставьте класс, подписывайтесь. До новой встречи.